Спасибо за веточку, там яблоки. Не бойтесь, скоро вы популярными будете. Помогай. Ребят, видите, что происходит с людьми, которые на деревья лазят? А я, сука, сломаю. Наш второй. Саджуся, себя не снимаю. Советский. Меня нельзя. Советские ходят дети, которые ломают деревья в соседних дворах. Да, молодец. Залайкаем, чтобы видела подслушка в Советске.